Первое, значит, что мы делаем? Берем монтажку. Вот так отдвигаем. Это, значит, вытаскиваем в сторону. Сюда намазываем литол, солидол, масло, без разницы. И еще, вот в этом месте ломается трос. Вот где резинка стоит. Всегда и везде у этих машин ломается трос. Почему ломается? При нажатии лапки вот здесь должно быть небольшое схождение. Она, получается, вот это полукруг должен здесь ходить. А так как он не ходит, вот в этом месте трос гнется. Получается, вот у нас здесь стоит трос. Вот шплинт. И получается, при нажатии происходит вот это кручение. Вот. Если он будет скользить, нажатие будет легким. И без скрипа, и излома троса. То есть вот. Периодически. Вот при каждом нажатии он гнется, гнется, гнется. В итоге он ломается. Так что это надо смазывать. Машину купил, сразу смазал. Я так всегда делал. У меня трос ни разу не отламливался. Отсюда, значит, у нас происходит хруст, треск, когда при нажатии педали. Значит, здесь смазываем, хруст и треск сразу исчезает. И остается у нас типа как скрип еще. Сейчас показываю, откуда идет скрип и что делать. Значит, вот здесь вот откручиваем вот этот болт, гайку вернее, вот сюда вот. Вот она, ключ на 8. Гайку выкрутили. Эту, значит, в бок. И снимаем ее вниз. Лапку ничего трогать, крутить нигде ничего не надо. Так, все, трос у нас там сейчас отстегнутый под капотом. Поэтому при нажатии трос выползает. Вот. Сюда, значит, вот сюда, вот в эту пластиковую трубку, либо масленкой, либо шприцом заливаем маслице. Вот именно здесь, при возврате педали обратно, при нажатии, значит, хруст, треск, при возврате, особенно когда задом сдаешь, потихонечку происходит скрип. Вот так мы избавимся от скрипа, как я и сделал. Скрипа у меня нет. Можно еще сюда солидольчику немного напихать. Он постепенно будет трос подмазывать. То есть, если вот эту снимать неохота, залез, солидольчику напихал чуть-чуть, и все. Так что скрипа сейчас вообще никакого нет. И еще это помогает при жестком сцеплении. Ты жмешь, а оно такое жесткое, неприятное. Вот только сделаешь, как я сказал, сразу же понравится ездить на автомобиле. То есть сцепление становится очень мягким, идеальным. Советую сделать сразу, как только купили машину.